Мороз, снегопад и усиление ветра. Синоптики рассказали, какая погода ждет сегодня казахстанцев. Самая низкая температура воздуха в северном Казахстане. Ночью там, по данным Казгидромета, столбики термометров опустились до минус 19 градусов. Днем будет чуть теплее, минус 11. Морозы до минус 10 градусов ожидаются в Кустанайской и Акмолинской областях. Там же прогнозируют порывистый ветер до 20 метров в секунду и снег. Плюсовая температура традиционно на юге страны 11 градусов тепла. В качестве неприятных сюрпризов для жителей туман и гололед. На смену морозам в столице пришли снегопады. В Астане низовая метель, днем до минус 4 градусов.